Добрый день, уважаемые родители! Сегодня поговорим с вами на тему, чем лечить детей, когда они кашляют, чихают и есть у них температура. По вашим просьбам еще раз остановлюсь на основных моментах. Прежде всего, если у ребенка есть температура. Раньше мы всегда рекомендовали и нас учили, что предел температуры, ниже которой мы не даем жаропонижающий, 38,5. Сейчас до 39 рекомендуется нам не снижать температуру. Но к этой категории не относятся дети, у которых были судороги, у которых есть порок сердца или тяжелые заболевания, неврологические или еще другие, к которым ребенок наблюдается. Здесь индивидуальный подход. Если же все-таки температура у ребенка 38,5-39, мы рекомендуем снижать. Снижать жаропонижающими в виде сиропов, свечей, возрастной дозировки. Также не забывайте о физических методах охлаждения. Это, во-первых, обильное питье, во-вторых, проветривание помещения. Не укутывайте ребенка. Можно обернуть во влажную пеленку. Можно умыть лицо ребенка. Также теплый душ тоже способствует снижению температуры у ребенка. В отдельных случаях даже можно прибегать к назначению холодной или прохладной клизмы ребенку, то есть охлаждение через кишечник. Такое тоже допускается, но ни в коем случае не теплый. Что касательно лечения насморка, кашля. Если ребенок первый, второй, третий день немножечко сопит носом, чихает, в таком случае мы начинаем с промывания носа. Если нос плохо дышит, отечен, заложен, можно использовать гипертонические растворы с повышенным содержанием соли. Напомню, маленьким детям мы используем только капли или спрей. Никакой струи быть не должно. Если все-таки мы говорим о горле. Маленький ребенок, чаще всего до 4-5 лет не жалуется на больное горло. Поэтому, если врач не поставил ребенку ангину, то большого количества лекарств ему не требуется. Достаточно теплое питье, можно ромашкой, если ребенок умеет полоскать горло в возрасте 4-5 лет, например, это прекрасно. Можно, если вы очень хотите, и доктор назначил, использовать мироместин, например, но до 2 лет не забывайте, спрей в горле противопоказан в силу опасности развития отека. То есть вы брызгаете либо на соску, либо на щеку, действительно, если это нужно. Но, повторюсь, в большинстве случаев достаточно теплого питья. Если это ребенок более старший, он жалуется на боль в горле, мы используем спреи, полоскание горла и постилки, содержащие в себе как антисептики, так и активаторы лизоцима слюны для борьбы с инфекцией. Но не забывайте, уважаемые родители, что если как только ребенок у вас заболел, и вы сразу набрасываетесь на него с большим количеством лекарств. Почему это не полезно? Потому что в носу и в горле, как доказано многими учеными, находятся нужные нам бактерии, которые активизируются при воспалении, попадании в организм вируса. И они сами начинают активно бороться с этим процессом. А мы начинаем полоскать, брызгать, сосать и так далее. Понимаете? И мы снижаем эту защиту. Поэтому большое количество лекарств не полезно. Есть индивидуальные ситуации, когда назначается много лекарств. Но мы говорим о среднестатистическом ребенке. Что касательно кашля. Если ребенок просто кашляет, подкашливает, сухой кашель, то в принципе никаких препаратов ему не надо. Он кашляет за счет того, что у него просто раздражено горло. Если все-таки кашель этот мучающий, ребенок не может никак уснуть, можно использовать противокашлевые препараты. Но не всем детям. Если кашель влажный, он слабо выражен, ребенок с утра откашлялся и в течение дня чуть покашлял, то такой ребенок также в принципе не нуждается в дополнительных отхаркивающих препаратах. Он сам способен откашляться и выплюнуть, или же проглотить эту мокроту. Если у ребенка сухой или полувлажный, полусухой кашель с трудно отделяемой мокротой, тогда ему назначается соответствующий препарат. Можно также использовать и ингаляции с муколитиками, как амбробены, так и
флуэмуцил. Но все должно быть индивидуально. Не злоупотребляйте большим количеством лекарств. И в некоторых случаях даже не идите на поводу многих докторов. Включайте голову, потому что организм должен бороться. И наша задача ему в этом помочь, а не довести до интоксикации лекарствами. Я желаю вам всем здоровья, успехов, жду ваших вопросов и комментариев. Спасибо.